Итак, друзья, коллеги ребята, кто смотрит, так сказать, являюсь непрофессионалом, может даже и профи будет интересно, потому что не каждый профи обладает, как правило, расширенным арсеналом. Все данное, то есть в частности, специально приезжая к своим друзьям и коллегам компании Строй, я взял просто что? Часть своего инструмента, который состоит так или иначе с брендов, с винтажа места, которые максимально обожествляют, о которых много рассказывают. Но когда много рассказывают, не совсем все объективно показывают. А что именно не совсем объективно показывают? Когда имеет человек условно 2-3-мески и рассказывает о данном, это как бы чуть не объективно. <coughs> прежде всего, почему я для себя отыскивал, приобретал тот или иной инструмент, который так или иначе в бренде. Потому что прежде всего я изучаю. Это геометрию стамесок, это Качество металла это в чем состоит отличительность. Потому что мне это интересно. Почему? Потому что тогда, когда произошло инструментальное счастье, четко и ясно. Должен понимать и иметь не просто представление, а понимать и знать, в чем отличительность. Что среди всего данного, к примеру, файл? Ясно. Шефел штихеля. Я даже, честно признаться, я на винтаже здесь рукояти позбивал, потому что грибком вообще невыносимо работать. Нереально. Также продемонстрирую специально на мелких профилях Шеффилда такие нюансы, как... Смотрите. Я все поудалял. А поудалял все вот эти резкие переходы. Потому что в работе это просто нереально работать. Почему? Потому что не ломают детали. Хотя человек обычный, который, допустим, работает прямолинейно, к примеру, порой не придаст значения но на извилистые повороты, к примеру, кромки, ребрышки здесь сбоку, они мешают. Дальше, образная рукоять катастрофически мешает, когда работаешь с мелкими деталями. Почему? Потому что ты рукой должен чувствовать, прежде всего, как ты работаешь. А грибок, он создает некий стопроцентный дискомфорт. А дискомфорт это в том, что ты, он тебе просто внутренне мешает. То есть для меня как бы удивительно, почему вообще они созданы подобным образом именно рукояти. На предмет толчка, ну профиль мелкий. Что ж ты толкаешь? Потому что не по липе работать, я работаю и по дубу и по ясеню. Вот, все равно мешает. Идем дальше. Э, профиля Мартус. Ну что выделить? Толщина металла. Ну режут, тупятся. Грубые. Шефил тоже режут, тупится штихеля файла. Такая же история, да, режут, да, бессомненно. сомнения. Кромка, как мы видим, ярко выраженная. Под снятие чисто технически хотелось бы больше. Тоже тупится. Дальше идем. К примеру, Шеффилд. Да, великолепная в работе. На что обращали внимание, то, о чем мы ранее неоднократно говорились. Это конуснообразное снятие металла. В работе, как себя ведет, круглая рукоять, плюс умноженное на данные, положительно комфортно. Тоже тупится. Не является чем-то мега, как называют. Угловая стамеска адис. 10 призовых медалей. Как работает? Работает. Да, выполняет задачи. В этих частях 100% поубирал. Почему? Потому что мешает первоначальная заточка. Клюкарзы. Адис. Принцип квадратный металл. Ковка. Работает. В принципе, работает по принципу того, то, что и мы делаем. Тоже тупится. Тоже необходимо технически ее подправлять. Дальше. Это, по-моему, гелинг брос. Да, брос. 10 призовых медалей. В работе конкретно я специально проводил. Тоже режут. Но опять-таки 100% технически все это убирается. Что еще? То есть можно долго, неустанно как бы говорить, приводить примеры Адиса и многое другое, да, бесспорно. В свое время это все было великолепно, все потрясающе. Главное, что хочу отметить, что если э, фактически профиль изготавливается по технологии, что с точки зрения стабилизации металла, что с точки зрения это закалки и многого другого, то по большому счету фактически любой профиль у вас будет держать. Любой будет держать, будет выдерживать нагрузки и так далее. По фейловским режут, да, не без этого режут, конечно. Ярко выраженная толщина, что для меня, допустим, является в работе технической проблемой. Угловые стамески. Чисто визуальном восприятии, в принципе, как и Адис, как и Шеффилд. Дальше. Технически недоработано примыкание. Почему? Потому что оно должно быть более конкретное. Ну, вот четкое примыкание. Потому что за счет четкости примыкания, соответственно, у тебя образуется более четкий рез. Это если вот, ну, вот мы берем здесь без высоких фраз. Дальше. Вот точно так же, допустим, здесь это у нас идет 60 градусов. 12,3 профиль. В чем нюанс? Опять-таки же недоработано примыкание и именно недоработанную объясню сейчас на мелком вот у меня мелкий уголок вот Шеффилд и я примыкание выводил четкое а почему? Потому что вот это четкое примыкание влияет на что? Нарез. Конкретно, на уверенности реза. Если мы сопоставим, допустим, опять данную четкую с профилем, примерно 22, на 22 ласточке мы видим ярко выраженную недоработку почему мы уже здесь тело, типа, как для того, чтобы оно уложилось, но здесь вообще чисто технически в работе желательно и рекомендационно, чтобы оно больше несло в себе такое некое ребрышко, потому что ребрышко помогает как раз таки работать технически по клюкарзам. Клюкарзы определенную эстетику имеют, да, бесспорно. Да, тоже режут. Хотелось бы, допустим, ну уже сам, я так понимаю, человек себе должен что сделать? Это подснять чуть больше, убрать вот здесь вот эту ребристость я по указываю, я ими работаю в особенности аквариуме. Да? То есть, соответственно, конкретно обретая то или иное, прежде всего, бралась для того, чтобы изучить для себя, соответственно, провести параллели, понять, что так, что не так, что именно можно сопоставить, допустим, в том или ином, в конечном результате ты выводишь, понимаешь. Но особое внимание я вообще хочу, вот, кстати, выделить. У меня нет нарекса, потому что я его даже не рассматриваю. Это первое. Второе, я хочу выделить киршин Я просто вижу, что те или иные, допустим, носят комментарии. Я бы взял вишенки. Дело в том, что вот эти два киршина я фактически почти сразу забраковал. Клюкарза и полукруг. Здесь понятно, надо доработать. Эстетику они сделали великолепную, то есть молодцы. Дальше. Клюкарза по поставленным задачам при выполнении в невысоком рельефе внутренний прогиб листа. Она у меня более простыми словами это правильно, наверное, будет слово, именно засралось. Из-за чего? Потому что вот эта мега надуманная толщина, которая просто не позволила мне внутренне работать. Хотя целевое ее предназначение предназначено конкретно к данному, выполнению именно работы. Они, подчеркиваю сразу, они у меня не тупые, они все острые, все абсолютно. Сказать, что было чуть не та заточка, либо они у вас тупые, они все, они все абсолютно острые. Почему? Потому что они технически прорабатывались. То есть по Киршину я вообще был разочарован. Максимально. Очень сильно я хотел бы остаться высокого мнения об Адисе, конечно, потому что тем более 10 призовых медалей. Я не остался такого мнения. Как хотелось бы. Для сравнения делал себе специальное сравнение. Это третий профиль Адис, соответственно, третий профиль Шеффилд. И соответственно третий профиль третий профиль 3.10 получается файла Говорю, нет, у меня под рукой просто компании Строй, которая изготовляет. Я обращу внимание на что. Если вот мы даже посмотрим, получается винтаж Адис максимально утончен Шеффилд с половиной. Начинает конус. Здесь мы наблюдаем ну, более рубоко. Понятно. Это как я вчера на производстве объяснял ребятам на, по изготовлению инструмента. Общался. Я говорю, это без проблем. Возьмите десятку металл. Если подходить чисто практически, вопросом просто возьмите толщину десятку металл. Просто конуснообразно снимите, сделаете заточку, следовательно вы получаете вот такой вот робокол. Но работа ведь порой стоит. Вот и вы просто очень жаль, что вы не можете ощутить навес, на вес вот тот же адис, да, к примеру. В чем нюанс? Да, он комфортный. За счет отсутствия, допустим, определенных неких таких там каких-то усложнений и прочего. Да, это тяжелее, но, следовательно, у вас это может вызвать мнение, Значит, это практичнее. Вопрос же здесь не в том, что что тяжелее, то практичнее. Вопрос в том, что вот это как раз таки у нас даже по ударным станисткам то, что мы выводим, мы их более выводим в маневренный сегмент. Вот именно маневренный, чтобы именно был комфорт работы. Специально-специально отлаживал для себя ряд профилей и Шеффилда, и Солнце, и прочее. Ну, у меня их там много. И конкретно без подводки в заточенном состоянии брал для себя вот по одному профилю конкретно всех фактически брендов. И проработал два месяца без правки. Я увидел четко, ясно, что все оно тупится, что оно все приходит в состояние такой некой негодности и приходит в состояние, что его необходимо править, затачивать, править и затачивать. Все. То есть здесь нельзя судить о том, что вот это мега круче, мега лучше, мега хуже, мега то-то. А в частности, подытожу, сегмент, в принципе, выпускаемости того, что мы выпускаем, в частности, компания строит в производственном секторе, моя объективная оценка, не с точки зрения какой-то рекламности, либо еще чего-то, она достойна внимания, она достойна к жизни, она достойна к тому, чтобы идти вперед и ей работать. Буду ли я это советовать, как ранее советовал, да, советую, и рекомендую. Так что, ребята, самое главное, что объяснение данное произошло, я, у меня просто нет ни времени и прочего, но здесь перед вами находится не просто коллекция с точки зрения того, что ну вот у нас есть, да, есть, я показываю то, что мы к этому вопросу просто-напросто подходим по-серьезному. Если бы предоставились вообще все стамески того, что есть, то я думаю, можно больше, чем объективно сделать заключение касаемо того, что вообще предметно, а что вообще все не предметно. Все были заточены? Все заточены были? Ну, как сказать, заточены, а не заточены, но я, допустим, для себя подводил. Потому что оно есть, попадаются чисто технические браки, там, условно, при транспортировках не без этого. Ну, допустим, фейл более сложнее новичку выводить. Это правда. Здесь тем более, что об этом судить, и даже мнение. надо этого говорить. вам даже люди передают тот же фейл на предмет, заточите нам, пожалуйста, стамеску. Потому что производство производит опять-таки же заточку фейла. Все. Наш, в принципе, и практически сегмент того, что мы показываем, как это править, как это затачивать, он банально простой, и он работает. Просто работает. Так что прямо кричать, что вау. Ну, ребята, ну какой вау. Ну, инструмент, ну, работает. Естественным образом тупится. Все. Так что, что тут говорить? Не постанова. Если даже фактически подойти к вопросу с точки зрения тех времен, когда мы, допустим, взяли специально с Англии, заказали три файловские стамески, был определенный Киршин, был Нарекс, то сейчас пропускается не через глобальные работы, и четко ясно для себя выводится и то, что Просто они делают определенные маркетинговые ходы. Все. Вот таким образом, неким образом манипулируя обстоятельства. Они не делают данного, с чего человек формирует технику безопасности, потому что вы здесь не сформируете. Европейская система предусмотрительности гибкообразные ручи. Вообще парадокс не катит. Так что, ребята, примерно так, примерно так. Самый лучший способ, в принципе, взять попробовать, но с точки зрения, опять-таки, Достань 1300 гривен, возьми купи этот пол, полукруглый профиль, просто. А ты винтаж, возьми купи, и с винтажом ты столкнешься, заплатишь колоссальные деньги, он у тебя будет тупой, побитый. И тебе надо будет отдавать профиль, который, если ты не умеешь, надо будет тебе затачивать. Это касаемо винтажа. И опять-таки же, работая, работая, ты понимаешь, что он тупится. Предоставляя все данное, вам сразу-то предоставляется в формате чего? Острая, наточенное, предусмотренная, продуманная, где вам разъяснят, пояснят до до вашего ведома, если не дай бог, что-то происходит по эксплуатации, по техническим причинам, следовательно, что делается, вам помогает в этом вопросе при обслуживании. Так что, ребята, с наилучшими пожеланиями к вам компания СТРЫ, ну, Адольф Юрьев, что тут скажешь? Пробуйте, делайте, не будьте критичными. Я знаю те или иные, кто занимается, будут рассказывать. Вау, та та ту ту Это все излишне. Вот это все, прежде всего, покупалось с точки зрения, подчеркиваю, не работы, а изучения. Изучение. Вот представьте, те, кто могут рассуждать отрицательно, имея 2, 3, 4, максимум 5 профилей, как вы вообще можете об этом судить? Ну вот как? Вы не можете об этом судить. Потому что вы лимитированы, потому что вы просто-напросто не готовы тратить тот или иной ресурс на то, чтобы это все познать, потому что вам достаточно для шанки. Все с наилучшими пожеланиями мы к вам. До следующих встреч.